Where he is, pops out one strafe, one shot, one headshot, one done. Angel's gonna try and get a little bit further forward, sneaks up the tanker side, but bomb's still planted and upper for JW. The problem is he's lost his teammates. He's gonna go alone on this. They've got someone waiting, Sticko, back of that tanker as well, just sitting on the ladder. He'll go try and get the shot when it's ready, and he nails it as well. Nice. It'll be Hellraisers. Zero. They will be striking towards outside. One player towards Ivy as well as Angel, and JW looking to hit the next shot, nails it as well. Gonna drop the bomb temporarily inside of the site. Sticko's got to wrap around to try and get to it. Angel being gonned already. This is looking very good for Hellraisers, even though they don't have the weapons. Bondic's position could change that, though. They just get the boost done before he wraps toward Hitch. And Lekro's found him. I would have expected him to at least get the jump on one player. Baits out bomb plant. They've lost the boost, so they can't sneak over. Sticko tries as he might. Won't be able to cover them all off. It's down. Chris sits in position, catches somebody jumping around the corner, played it perfectly, and now Moe's got to rotate over. Just the Deagle in hand, they're very lined up. Watch the flashes, does pick one. He's still got a chance for more. Moe, he's got all three! Somehow you saw that coming, and all of a sudden, the man who saved for an AWP in the next round, he picks one up. It's on to four kills for him. It's just Lowell remaining. If this is the ace we've been waiting for all day, it's the nicest one you might see. He's got all five. My God. Mission without Ivy. They still rotate over. Moe's there. Shots come through, and Didi, he'll start it off again. He hasn't had to do much on this B set. They haven't been going there often, but he is getting kills on the way through. Somebody follows it up, but Chris J, he's there. And as all this goes down, they realize, okay, hang on, there's people in the B site. Nico is waiting outside. Let's rotate back. Lowell's going to get the bomb plant in. And Mo will rotate up the stairs from CT spawn as Lowell heads out toward Ivy, so they should cancel each other out. That's if he even gets that far, because Chris J is looking down and able to find it. But look back, because Didi and Fancy finding kills leaves just Chris J remaining. He's going to hold the AWP. HP, 12 and 10, okay. He could easily go to the pistol, lovely shot up close. And you're right, no kit becomes a massive problem. Chris just trying to bait this out, pull himself away, buy time and space, and also get noise cues on the back of this, and he's got them correctly found. Good pickup from Chris. Right now, for all he knows, one of them could be walking out Palace, but he's gonna get the safe bomb plant. Now he's actually in an interesting position. This is very winnable. He's gonna fall back, take the fight with Shroud, and he comes up with a great headshot. Only takes a bit of damage. Stewie's had a lot of trouble right now. Sneaking in behind, he has got a defuse kit, but no more grenades, and Yam is playing this positionally absolutely perfect. This is beautiful Counter-Strike right here. Stewie's on the bomb, 1 second left. Yam, he's gonna get it. The timing couldn't be better. A lot of credit. Now he's gonna be in pit in seconds. So Renegades, they need to get in here and get this bomb planted immediately. Automatic is getting close. He's closing in. Does Ricky realize this? Oh, this could be painful, Anders. He can completely shut them down. Two players are at his mercy. There's the one. Goes for the big spray. The spray transfer from Automatic, and now a man advantage for Cloud9. Incredibly well done. JKS and Yam are left 2 versus 3, and they're not in good positions, especially JKS is going to have a hard time. That smoke going up, he can't help out Yam. He can't even get through that smoke. They're all going to be watching him. Automatic with 4 kills, and that's the ace to close out the rest in the back line there. So now 4 versus 4. Grenade going to rein in. Actually, does a lot of damage to Forest without the armor. He's gone almost immediately. Pipe with a great double return assist with one as well. And suddenly Stan is alone. 1 on 2. Going to be sneaking in. Pipe has already got the triple kill. He needs the quad here. I don't think Forest could do too much with just the pistol here and very low health. Good positioning here from Stan, going to pick up the first kill. Now it's a 1-on-1. He has the kit and even a smoke. He's going to hold it right away. And Pyth going to go for the peak. There's the quad kill. And he's going to save an eye. Up quite a fight. Stanislaw's flanking in behind. So if Rush can just stay alive right now, if he doesn't get taken out first, maybe Stanislaw can actually do this. Exist not being found yet. Rush almost getting the kill. There's the 1 on Exist. And now comes Stan. In just at the right time, 14 seconds left. They're going to get the bomb plant down. Stan up with the sniper nest. He gets the one kill in. Pyth shooting him in the back. There's one kill, and Rush gets the headshot. Close in connector as well. Kus is lurking top mid, and we're going to have a fight on our hands. Yeah, quite the fight. They've managed to move up into very forward positions. Magisk not checked for just yet. No one's checked for this position. It's quite the blind spot. This could end up being a massive play. Magisk just has to wait for the perfect moment to go and strike, and he's going to allow himself to just keep it cool, use his teammates, use the nades, and kill himself. 2 frags. There's the third coming in as he drops off. And that's going to be now the bomb in the middle of nowhere. What does CLG do? They can still have a split style attack to the site. You can see Kusta in connector here. And this makes the CTs vulnerable if they're holding on A, as Magix is. Currently stuck in default. But he's got a man advantage for his side. There's a flashbang to allow Kusa to peek out. There's MSL, but down he goes. Where are the trade fraggers? Rubino and CT. Magic's boy on default. There's a flash, and down Cutler goes, leaving it all down to Kusa. How does he avoid getting trade fragged in this situation? He sees the trajectory, but can he find the kill? Misses the snap. It's another round for 14.
Here comes the charge. Magic's point ready for it, though. Three kills. Can it be another ace? Two aces in two rounds? It could be. It could be. It might be. And it will be. The anti-eco ace. 10 kills in two rounds. Kishima will do it. Steel alone now. Not sure if his position has been detected. There's the one versus one. Got good position with those boxes to stop Kishima from trading. Kishima coming in for that reload now. Steel will do the same. No kit onto Steel. Needs to find his frag fast. Not sure if you would expect Kishima up high. The pre-fight coming in though. There's the kit and he might just have time. It's going to be a close one. 5 seconds. They're shouting already, but will he find the defuse? Okay, that's yes! Good. That's good. Because remember, do you remember a lot? Unknown for the time being, but that smoke being deployed cancels out many angles. Bolts, is he going to go for the peak? Oh, he's got to be careful. And he's in a very good angle, not deep, so he can avoid the jump peak. And now he's swiping. He's swiping in the smoke. This is going to get close. Karakum still got a kit, but he needs to find his frag fast. It's ring around the Rosies, and he's going to take some more damage. But he's still alive, and it might just be too late for Karakum. I don't think he's going to make it. It's close. There's 2 seconds. Denied! Oh, wow. Уходить в спину. Очень тяжело теперь найти точки, куда смотреть. Сейчас в принципе, убьет спину обоих. Смотрите, если не чекать, не будут, ребят. Должны. По таймингу уже пора чекать. Ну, ну. Вот и пожалуйста. Зарашить нужно дал как можно быстрее, Зеро. Один в один. Ну что же, Зеро. Остался за трансформатором. Вся надежда на тебя, парень. Это хедшот как залетело. Вот, ну, ну что. Король. По итогу соло против двоих оппонентов. Разыгрывал, боди контролит будку. Ну, вроде бы все удачно, хотя Рубина и Кейджин Би. Неплохо могут подраться. 2 в 2, Рубина уходит вниз, у него бомба в руках. И отличные шансы на взятие раунда появились у Дигнита. Сейчас это крайне важно. Это 5-й, это, возможно, и 6-й сразу же. Что-то спугнуло, как мы видим, норвежского легионера команды Дигнитас. Он потерял тайминг, Шокс выходит и не перестреливает Рубину. Ой, Шокс быстро слишком хотел сыграть, оставить себя и тиммейта в большинстве. Но в итоге Бадди теперь уже вынужден сам здесь как-то разбираться. И вот этот риск, возможно, был неоправдан от Шокса. И сейчас где-то, может быть, и он вот чересчур быстро сыграл. Контрстратегии одна на другую. Сиксер привлек внимание. И вот теперь все в руках Апекса. Еще и в шарте есть игрок, его прикрывает. Ну, Лонг посмотрит одним глазом. Б, конечно, опасно. Но там НБК, Сюспи, он повоюет, свой фраг попытается сделать. Нижний тут сейчас байтит великолепно. И шорт байтит, и ворота байтят, и просто развод. Сумасшедший развод от Envias. Просто домой отправили сейчас ребята Стайлу в этой пистолетке. Тянуть в район шарта, посмотрим. Нет, уходит игрок с Т-шки верхней. Это значит, что что-то по-другому будут делать ребята. Тут Кенни Шраб говорит, ребята, хорош душных раундов. Вышел, убил капитана Мо. Перестроились под 5 шорт, ну... Кенни! А помните, да, вы меня на форс раунде убили? 3-го забирает, 4-го забирает Кенни. Давайте, эйс, нет, не получилось слишком. Никак не уйти, он реально может еще и пораздавать парням. Просто выйти в 3 ствола одновременно на него, ну как? Была же инфа, Фрайберг в точке убивал Чопора ровно из этого же ящика. Ну сейчас 2 красных против 1, Адам Фрайберг. Ну, не с этого, вот с того чуть дальше, который за спиной, ну это не важно, ну как бы инфа была. Бомба упала. Либо не было. Ну, возможно, подумал, что с 9-ки прилетело. Ну ладно, уже сейчас точно есть инфа. Нужен парный выпад под флешку, синхронно, красиво. Вот сейчас уже очень сложно, даже тут двум фуловым сложно как-то разыграть, а двум красным это просто нереально. 66, остается мир. Очень хорошо играет на этом чемпионате мир. Великолепно было бы неплохо увидеть хедшот этого парня. Сейчас мир. Нет, нет. И в мире киберспорта. Ну что, я не знаю, что сказать. Они просто как какие-то боги Counter-Strike пока действуют. Entry kill, пошел размен. Форса, если сейчас зацепит, будет просто шикарно. Ну вот и включился пиф наконец-то. Ну понятно, что нипы включатся рано или поздно и не может вот так все жестко быть за командой Вега. Последние секунды, есть бомба за плечами Кишандра. Все-таки будет бомба, да, давай, нормально. Давай. Ну и в принципе за ящиком можно и сейчас, и даже там 2 КТ. Ну, все из одной позиции пойдут. Кеша спокойно перезарядился. Гитрайт, пип. Ну, хорош, здорово, хорош, просто шикарно, Кишандр. Да... Ну, это CLG от Cloud9, конечно же, игра в размен. Пока плюсовой для CLG, смотрим за Скадудлом, он промахивается. Это проблема, потому что теперь своих соперников он плента может и пропустить. Попротите внимание, как много в него залетело молотовых. Несмотря на это, он нашел возможность отстрелить Хейза. Да, это была досадная потеря для CLG. Ну, теперь уже и Итана вычисляют. Ultimatic оказался очень близко к своему оппоненту. Очень сильно перестреливают Клауда своих оппонентов. Саброза
пытается еще как-то растащить, пока плент подобрать нет возможности. И осознает то, что, скорее всего, кто-то будет жать спину, ввиду чего кладет очень грамотный дым и теперь перестреливает один на один аутиматика. А вот теперь можно разыграть. Бомба, конечно же, ставится на внутреннюю сторону плента. Очень неудачный соперник остался в хедзапе против Саброзы. Это Насинг, один из самых опытных игроков североамериканской сцены на данный момент. Джордан Гилберт, тем не менее, играет без гранат. У него совершенно ничего нет для того, чтобы эту бомбу выбивать. В итоге придется рассчитывать только на свою стрельбу. У Саброзы, однако, небольшой недостаток по количеству хелспоинтов. Тем не менее, очень хорошо выбрана позиция. Еще и китов у нас ингонет. Саброза тащит этот клатч. Весов в свою пользу. Бомба установлена. G2 в большинстве. Выбивать будет действительно трудно. Тем не менее, невозможно. Давайте смотреть. Фелп, самое главное сейчас по тройке. Повесит две головы, но как же серьезно отыгрывают этот эпизод французские игроки. Лукас и Стил вдвоем. Шокс уже в мейне как-то не пошло, но здесь это не имеет особого значения. Самое главное, что он спугнул Лукаса, ну и его по итогу добил РПК. Не успел, но в большинстве Immortals. Более того, ближняя позиция от Болтса едва не сработала. Смит сказочным образом живет. Минус 99. У Смитса, и он все еще жив. Болтса отгоняет подальше, однако он дамажит и забирает и Бади, и РПК. Смит, напомню вам, с одним ХП. Шокс погибает. Один, да, вообще без потерь. 4 в 3 для G2, при том, что их оппоненты находятся в хороших позициях. Ну, здесь, по-моему, два из трех игроков находятся за тройкой. Да, китов действительно нет. При этом мейн прекрасно слышит игроки бразильской команды. Шок скрывается на префайре. Фэнс почему-то не ожидал там второго, но он вынужден был отвлекать свое внимание на пикап. Уже в большинство выходят игроки команды G2. Стил открывается, забирает РПК. Хень отстреливает второго. Бади врывается с другой стороны. Это снова один в один. Стил дает префайр по красному Бади. Но снова каким-то чудом G2 забирают это. У Бади было времени все меньше и меньше у HellRaisers. Нужно наконец-то давить. С одним снайпером это не слишком легко, но нас уже отбивают. Ну, врыв от Стюитуке ничем хорошим не закончился, но параллельно Ultimatic с Кадуду делают большинство минусов. И здесь, понятное дело, что Кирилл Карасев и его решение. Да и Ашер играют такой варпас вот достаточно часто. В общем-то, да, плент, конечно, Cloud9 сейчас займут, но самое интересное начнется с фазы ретейка. Стика прорывается под более ближние точки. И, кстати, Зера параллельно под его прикрытием дает кью по Насингу. Стюи загулял. Стика его за это очень сильно наказал. И что, неужели даже бомбу попытаются не дать поставить? Здесь интересно, каким образом Стика-то не заметили сразу и как он по-прежнему живет. Еще и соточка ХП. Бомба, конечно, установлена, но Шер уже дали понять, что для них это вообще ни разу не проблема. Они играют в ретейке. Пусть там соперник закупается хоть в каждом раунде. Бондик прикрывает раунд. Ответка от Скадудла, который открывается как нельзя по таймингу. Дает сразу два фрага и тут же просто уходит. Да, конечно же, красный автоматик погибает. Там будет встреча у него, но тайминг абсолютно неприятный. Ловит, ввиду чего пропускает Зера. Увидел Зера, да, при этом он не ожидает, возможно, увидеть там даже двух игроков. В любом случае должен последовать размен. Так и получается, Зера включается в эту самую борьбу. Практически моментально отлетает Стью, и при этом два красных игрока остается у Cloud9. Ну, у Насинга 67 бомба установлена. Насинг все-таки находит возможность забрать Карасева. Зера перекрывает вход в банк. Отметим, что китов не у Насинга, ни у автоматика нет. Соответственно, действовать нужно быстро и жестко. Но Зера здесь могут и не прочекать. Бондик забирает автоматика. Насинг один. Все-таки перекрывает Нечупорчука. Перекрывается на Зера. Зера вешает хедшот. 16-13. Ей же. Ашеры на мажоре, дамы и господа. Это сенсация. Ашер сделали мейджор великим снова. Аллилуйя, братья! Мы дождались того момента, когда все-таки HellRaisers попадают на мажор. 16-13, и восставшие из ада восстают из дебри квалификации и наконец-то попадают на мейджор-эвент, проходя через весьма серьезного оппонента Cloud9.